Кто меня помнит, знает, я не был таким, а значит и у вас получится. Ведь все, что я хотел, это видеть свет. И как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот однажды, как обычно, я летал во сне. Вдруг, услышав музыку, я сам себе сказал: я выбираю жить в Каи. Я выбираю жить в Каи.